Солнце выше неба, выше луны ты смотришь на звезды с другой стороны, ты поймешь тогда, когда никто не поймет, ты нашел мое сердце и... Выше всех предрассудков, выше всякой мечты, ты находишь те судьбы, что безбожно пусты, ждешь меня, ты на небо, но это потом я пока нужен здесь, в этом мире. Это вот это, как можно из них, вот под хорошие, просто вот, в зоне, это хорошее влияние, но эти, ну церковь-то тут есть, аминь, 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 это самое лучшее влияние, это хорошо, чтобы на тебя влияла Библия, влияла молитва, влияла церковь и влияли на Дух Святой, я принимаю этот помазание, я говорю, что ты благословил каждого человека на этом месте. Благослови, Боже, я боюсь, чтобы каждый из них вошел в свою, прописанную Богу в судьбу. Поднимите свою правую руку. Дух Святой, ты обещал своим словом, ты сказал, что вы руки на больных, и больные пальме... Будут здоровы. Я молюсь сейчас, чтобы сила Духа Святого была в каждой правой руке. И пусть придет это помазание с Святого. Я молюсь сейчас за каждого человека на этом месте. И я прошу тебя прямо сейчас завершить свое чудо и всуметь всякую ненависть. Небо... Мы создали такой центр а после колонии вы можете попасть, там мы вам поможем абсолютно бесплатно.